Здравствуйте, мои дорогие! Сейчас на улице холодно, время простуд, которые, к сожалению, часто сопровождаются кашлем. Хочу предложить вам одно целительное средство – пластырь, который можно сделать в домашних условиях своими руками. Таким пластырем в сельской местности наши бабушки эффективно лечат и кашель, и простуды, и детям, и взрослым. Этот рецепт помогает не только при глубоком упорном кашле, но и при мокрых хрипах, и даже при подозрении на астматический компонент. Пластырь можно сделать самим. Надо взять в равных пропорциях по 2 столовых ложки меда натурального, муки и кипяченой воды комнатной температуры. Тщательно перемешать и выложить на чистую ткань, положив под нее вощеную бумагу. Массу разместить ровным тонким слоем в 2-3 мм, сверху положить еще слой ткани. Этот самодельный пластырь наложить на спину вощеной бумагой вверх, наружу. Желательно закрепить лейкопластырем, обязательно утеплить шерстяным шарфом или платком. Лучше делать процедуру на ночь. Можно также и на грудь это делать. А если вы делаете днем, то желательно закрепить хорошо пластырь и надеть теплую рубашку и еще свитер. Вы почувствуете себя гораздо лучше, если к тому же еще и выпьете стакан патагонного чая. Для этого нужно взять по 2 чайных ложки цветков липы, сухих плодов малины или варенья на 1 стакан крутого кипятка. Можно добавить еще, даже нужно добавить цветки таволги, которая обладает сильным противовоспалительным и бронхолитическим действием. Также щепоточку небольшую. Чай этот пить можно с медом, прикуску. Если вам некогда возиться с пластырем таким, то просто можно намазать теплым медом грудь и спину, закрепить все это тканью какой-то и вощеной бумагой, надеть теплую одежду, выпить указанный выше патагонный чай и лечь спать. Утром обязательно принять в течение 10 минут теплый душ. В течение дня советую как можно чаще пить чай, заваривая его цветками таволги. То есть взять просто 1 чайную ложку таволги на 1 стакан кипятка, настоять 10 минут и пить маленькими глоточками. Чай этот можно пить с медом. Вкус и запах которого сочетается с таволгой. Не зря же эту траву называют еще медовницей. Не забывайте, что таволга обладает патагонным действием, поэтому после чая не стоит выходить на улицу. Для усиления эффекта вместе с пластырем можно на ночь натереть подошвы и щиколотки ног скипидаром. Если же он вам неприятель или вызывает аллергию, возьмите такое народное средство, сделайте. Смешайте измельченный на терке чеснок со сливочным маслом, еще лучше с внутренним свиным салом или барсучьим жиром. Этот состав хорошенько вотрите в стопы ног, то есть хорошо промассируйте подошвы, щиколотки, чтобы ноги как бы просто даже горели от этого состава, от этого массажа. Сделайте массаж небольшой. После втирания указанного средства ноги хорошо утеплите. Я по опыту знаю, что вот эта триада, пластырь, втирание одного из указанных средств в ноги и также патагонный чай действуют безотказно. На Руси был популярен также пластырь из творога. Использовали его исключительно при тяжелом течении простудных заболеваний и, что самое важное, даже при подозрении на воспаление легких. Творог нужно для этого подогреть до температуры тела, смешать с натуральным медом в соотношении 2 к 1, то есть на 2 столовые ложки творога взять 1 столовую ложку меда, нанести смесь ровным слоем на чистую ткань, закрыть вощеной бумагой, наложить
приготовленный пластырь на спину, вощеной бумагой наружу, и утеплить полотенцем, а сверху еще шерстяным шарфом. Держать компресс всю ночь. Перед сном выпить патагонный чай, как было указано выше, с таволгой. Утром компресс снять, смыть теплой водой остатки смеси, насухо вытереться, затем растереть верхнюю часть туловища шерстяной тканью и тепло одеться. Вот такие вот домашние пластыри, которые очень эффективно помогают в борьбе с кашлем и простудой. Естественно, нужно также обращаться к врачу, чтобы не пропустить никаких осложнений. Нужно выполнять рекомендации врача, но будьте уверены, что вот такие народные рецепты, проверенные временем, десятилетиями, оказывают существенную помощь в исцелении. Желаю вам доброго здоровья, мира и всего самого-самого наилучшего.